Она, эта странная женщина, о которой Смолин и думать позабыл, хотя и встречал еще несколько раз, заходя к Таисе Даниловне за молоком, появилась на берегу поздно, когда окна в деревне уже погасли, и огромный костер в лагере Бахтиных тоже потух, а с ним затихло царившее там веселье. Худенькая, в накинутой на плечи кофте, прошуршала рядом, как бы и не заметив его, сидящего у палатки все на том же чурбаке. Выбила облодку набравшийся в туфли песок и села к слабо отсвечивающим углям, поставив босые ноги на теплую заваленку. Ноги у нее при всей ее худобе были полными и красивыми, тронутые загаром. «Выпить у тебя не найдется?» — спросила буднично, грубовато. Непонятно почему, но он обрадовался ее приходу, как и тому вопросу, который она задала. У него уже давно валялась в палатке бутылка водки на случай простуды или гостя, совсем про нее забыл, а сейчас вдруг тоже захотелось выпить. В изголовье, где валялись опорожненные рюкзаки и грязная одежда, нащупал бутылку, сдернул с нее металлическую пробку и налил в стаканы, себе и ей. Она отпила немного и поморщилась. «Закусишь?» — спросил Смолин, удивляясь, что он с ней уже на «ты». «Давай, весь день ходила по своему участку. Устала. Тут хворый, там еле живой. Да все старики, старухи. Ох, надоело!» Он глядел на нее, эту странную фельдшерицу, и все пытался понять, почему обрадовался ее приходу. Не потому ли, что его отношения с Леной, хотел он этого или не хотел, постепенно, шаг за шагом принимали ту форму, когда все непросто, не так, скажем, как с ней, сидящей сейчас перед ним. Не потому ли, что он боялся того, что происходило с ним 2 года назад, то ли любовь, то ли иллюзия любви, и он, обжегшийся этим, стал осторожнее, осмотрительнее, не хотел высоких слов, высоких чувств, старался все принизить, упростить, и приход этой женщины, пользующейся довольно определенной репутацией, давал ему такую возможность. «Хорошо провел тогда вечер за пирогом?» — спросила она насмешливо, отрезая от буханки ломотья, укладывая на него кусочки колбасы. «Нормально, рыбник был отличный», — уклончиво ответил Смолин, догадываясь, что не это она имеет в виду. «Рассказывала тебе, Таисия, про свою вечную любовь к Коленьке?» Язвительность ее вопроса показалась ему дикой и непонятной. Как можно над этим иронизировать? «Я знала, что у вас пойдет об этом речь», — продолжала она с ухмылкой, «потому и отказалась выйти к столу. Ведь ты как ноги за порог, так и глазами в портрет. Угадывала, что не удержишься и спросишь, а уж она расплещется в своих рассказах». «Все это я узнал не от Таисии Даниловны, а от ее сестры», — сдержанно произнес Смолин. «Но все равно». Фельдшерица пододвинулась к углям, оголив круглые коленки. «Придумывают люди. Любовь, любовь, разъединственная, на веки веков!» Раздраженно и как бы досадуя говорила она. «То верили в боженьку и загробный мир, сказки сочиняли. Теперь нет Бога, так испугались, что жизнь совсем без святости останется. И все про любовь, и в книжках, и в кинокартинах. А что она такое? Не знаю, как ты, а я ее так понимаю. Понравился человек, захотела с ним переспать, вот и любовь». Смолин хотел возмутиться, и слова уже были на губах, но не произнес их, боясь, что они прозвучат плоско, заучено, никого ни в чем не убеждая, в том числе и его самого. «Если бы я услышал такое 2 года назад, — подумал он, — когда у меня с Натой все начиналось, я наговорил бы немало выспреннего, книжного. Тогда у меня была любовь. Так, по крайней мере, мне казалось. Но прошли 2 года,
И чем все завершилось? Равнодушием, сожительством двух разнополых существ. Не тем ли самым, о чем говорит она? А если природа обделила нас с вами способностью любить глубоко и сильно, предположил Смолин, как и тех, кого лишает слуха, зрения, они никогда не услышат музыки, не увидят эту реку, а мы... Чепуха, перебила она его, всем все дано. Только люди разными словами пользуются. Вот взять север, многие туда едут. Одни говорят за романтикой, а другие за полярками, то есть за полярными надбавками к зарплате. Вы жили на севере? Спросил Смолин. Жила. Где? Тебе не все равно? В Ханты-Мансийске. На Оби, знаю. Ну и как там? Его всегда интересовали люди, побывавшие в Заполярье, и он не упускал случая расспросить их об этом. Как? Да никак. Фельдшерица будто споткнулась на ответе. Помрачнела. У переносицы прорезались морщины, сразу состарившие ее на несколько лет. У нее там что-то произошло. «Тебя зовут Ларисой?» – спросил Смолин, чувствуя, что ему надо вывести ее из этого состояния. «Ларисой», – хмуро ответила она. Ее лицо, бледное, с признаками опьянения, оставалось непроницаемо тяжелым. Подняла стакан с водкой и, отпив изрядную долю, плеснула остатки в костер. Угли зашипели и погасли. «А кабы спирт, то вспыхнуло бы», – произнесла она с какой-то непонятной усмешкой. «На севере все пьют спирт, неразбавленный, питьевой, 96%. Так и написано на бутылках. Без него загнешься. А уж расстояние там... Покаталась я и на оленях, и на собаках». Медленно отходила она от тяжелых мыслей, навалившихся на нее. «Но и здесь мне участочек достался изрядный. Деревушки по 5-7 изб. И кто в них обитает? Одно старье. Молодежь-то где? На центральной усадьбе. И как за жизнь цепляются эти старики, просто чудо. Такие лекарства требуют, о которых я и сама не слышала. А чуть не угодишь, жалобы в райздрав. Для чего живут? Чего живут? Страшно даже подумать, что и мы когда-то такими же будем». «А почему ты сейчас такая?» – чуть было не спросил Смолин, но удержался. «А почему я такой? Разве похож на того, каким был 2 года назад?» «Дива-то телевизионная!» – все больше хмелея продолжала Лариса. «Увивается возле тебя. Ох, беззаботно живет! На легковушке привезут, на легковушке увезут. Дома с кошелкой по магазинам не шлендает, у плиты да за стиркой часами не стоит. Только и у нее эта беззаботность кончится. Это уж точно». На миг она задумалась. «Тоже обожжет чем-нибудь крылышки. Без этого в жизни никак нельзя». «Почему нельзя?» «Да уж нельзя». Река дышала сыростью, туманом. Пески охолодали, а кругом была ночь, беззвучная, густая. «Продрогла я что-то», — поежилась Лариса. «И вино твое ни черта не греет». «Тогда залезай в палатку», — неожиданно предложил Смолин. «Там стеганое одеяло есть». Лариса подняла голову и посмотрела на него долгим пристальным взглядом. Сейчас обидится и уйдет. Но она не обиделась и не ушла. Все глядела на него, будто говорила. Вот и вышло все так, как должно было выйти. Чего ж ты тогда корчила из себя какого-то особенного? Ты такой же, как все. Не лучше, не хуже. «Песку на ногах натащу», — сказала просто, обыденно, и стала медленными движениями ладоней оглаживать ноги сверху вниз. «Ничего, утром вымету», — вздрагивающим голосом проговорил Смолин. «Но не от холода,
от того, что должно было сейчас произойти. И так просто, без красивых слов, пышных объяснений. Лариса, помедлив, пошла к палатке, умело отстегнула полу, будто делала это уже не раз, и скрылась в черноте, лишь мелькнули ее обнаженные ноги. Смолин взял топор, зачем-то силой воткнул его в чурбак, на котором сидел, и стал раздеваться.